Здравствуйте, меня зовут Наталья Булачик, я врач общей практики, гомеопат, гомотоксиколог и рефлексотерапевт. Сегодня мы поговорим о том, как снять приступ кашля у ребенка, который может привести к ларингоспазму. 5 основных вещей, которые у вас должны быть под рукой. Первое – мед, если у вас нет аллергии у ребенка на мед. Второе – щелочное питье. Третье – масло сливочное. Это мы повторяем о том, что у вас может быть дома. То есть это не медикаментозное лечение. Четвертое. Сироп от кашля для детей. Сейчас в аптеках достаточно большой выбор. Вы можете купить любое средство от кашля. Желательно, конечно, натуральное. Но обратите внимание, если у вас нет у ребенка аллергии на одной из составляющих этого сиропчика. И пятое. Это ингаляция. То есть ингалятор дома должен быть. Что же делать, если у ребенка возник сухой лающий кашель? Первое. Сделайте воздух в вашей комнате влажным. Очень часто можно снять приступ такого сухого кашля, от которого ребенок задыхается, просто включив горячую воду в ванной, закрыв дверь и увлажнив ванную настолько, как пар идет от горячей воды, и в этом пару сидите вместе с ребенком. Это очень часто снимает приступ ларингита. Второе. Можно попарить ноги, только если нет температуры. Если есть температура, ноги парить нельзя. Третье. Давайте ребенку много пить. Увлажняйте слизистую. Тогда это помогает организму выработать вещества, которые ему облегчат дыхание. Следующее. Детские сиропы, о которых мы говорили, они также разжижают мокроту, слизь, и поэтому ребенку будет легче дышать и откашливаться. И пятое. Ингаляция. Ингаляция с физраствором или с другими препаратами, которые вам посоветует ваш лечащий доктор. И обязательно не паникуйте. Самое главное, все в ваших руках. Вы взрослый, разумный человек. Вы всегда можете помочь своему ребенку.